Так, что еще хотел показать. Есть такой момент, что иногда попадаются бусы, где немножко гуляет на холостом обороты. Больше проявляется на холодную. Либо какой-то легкий сизый дымок. Я заметил, что у таких иногда встречаются проблемы с маховиком. На примере данного буса я сейчас попытаюсь поймать эту проблему. То есть у нас в какой-то момент начинает шамать маховик, начинают там гулять обороты, гулять подача там достаточно прилично. Сейчас мотор у нас прогрелся уже немного. Если сейчас я поймаю момент, я покажу, что вот при выжиме сцепления все успокаивается. Вот. Я думаю, слышно. Теперь смотрите, выжимаю сцепление. Звук стих, холостой, подачи стабилизировались. Отпускаю. Снова. Мотор стал работать ровно. Видите, на 30 оборотов гуляет 68, 90, 80, 95. Вот, смотрите, сейчас выжимаю. И обороты более-менее с подачей стабильны сразу же. Нет такой разбежки на 30 оборотов. Она есть, но мотор при этом не колотит и не столько большая. И подача там вот держится стабильной. Отпускаем. Вот 4,9,5 подача была. Сейчас 5,7, 4,8. Сразу на единичку начала гулять. 4,6, 5,4. Если кабелка, выжимаем. Сейчас он стабилизируется. Все. Подача у нас там пределы 0,1, 0,2. Адекватная, не гуляет. 4,8, 5,1 гуляет. Это как бы нормально. Небольшое, такой, в небольшом диапазоне. Отпускаем. Все, то есть сразу на единичку. Ну и холостой, естественно. Сейчас я выжму сцепление. Отпускаю. Пока что маховик молчит. С отпущенным сцеплением все нормально. Мотор из-под капота работает как бы вроде ровно, пока не начинает шамотеть маховик. Вот сейчас мотор у нас уже прогрелся до сколька там. До 57. Вместе с этими гуляет угол. Вместе с подачей. Я так понимаю, что у нас маховик создает некий дисбаланс. Возможно, эти колебания передаются на датчик коленвала. И у нас блок управления управляет подачей топливным насосом, управляя углом, пытается стабилизировать работу двигателя. Причем вот здесь замечена некая реакция на нажатую педаль газа. Пока заглушишь, заведешь,
пока немножко мозги приподнимут обороты, нормально. Падает на холостые, начинает гулять. Выжмешь сцепление, тишина. Ну, как бы, не скажу, что прям там колоссально, но видно. Я думаю, что вы видели и заметили, что есть реакция, что с выжатой педалью сцепления мотор нормально работает. Это наталкивает на мысль о том, что надо поменять в данном автомобиле маховик. Мне и вибрация его, в принципе, не нравилась. Ну и владелец говорит, что лет 15 уже на этой машине толком ничего не делал, кроме каких-то расходников. То есть по сцеплению, по коробке, по мостам, по двигателю, по топливной ничего не делалось. То есть это уже приличный пробег, будет приличный возраст. И к чему я это все веду? Иногда вот вы приезжаете, мотор не тянет, мотор не работает, угол там поздний, подача форсунок небольшая, внутрикорпусного недостаточно. Подача топлива там может быть сбита, еще что-то там. Ты настраиваешь все как должно быть, выезжаешь, у мотора поднимается мощность. Был у меня не так давно тоже бус. Сцепление начинает 2 старта и начинает буксовать. Маховик начинает шамотеть. Тем более, когда машина, вот эта машина долгое время стояла на переварке, перед этим мало ездила, потом с ошибкой долгое время боролись, приехали ко мне. После меня, не знаю, там, может, поедет она или нет, или то тоже будут какие-то работы еще там, есть у них планы провести определенные виды работ по данному автомобилю. То есть, вот будет ездить или не будет. То есть, по большому счету, к тебе машина приезжает либо на трассу, либо в аварийном режиме с какими-то неправильными показаниями. Ты делаешь все как всегда, плюс-минус там, настраиваешь как должно быть. Но одни работают шикарно, вторые то плохо заводятся на холодную, то какие-то приколы с углом, то какие-то приколы с оборотами, то сцепление буксует, то подколачивает мотор. При этом, ну, человеческий фактор, касаемо моей работы, он, наверное, исключен, так как я, как только вижу какую-то проблему, я пытаюсь еще раз пристрелить там и подачу, и угол, я пытаюсь разобраться, в чем там дело, что не так, что... О! Загулял. Выжимаю. И тишина. Видите, какая история? И казалось бы, все сделано хорошо, а маховик, который, в принципе, до этого владельца, может быть, и не беспокоил, а может быть, он на это не обращал внимания, а может быть, он начал стучать после того, так как был уже на подходе, вот эти вот манипуляции, которые я делаю, когда повышаю мощность и делаю заезды, осмотр, ну вы же понимаете, что мне и турбину надо на ходу смотреть, и опережение, я уже неоднократно показывал, что все это при педали в пол, то есть это неотъемлемая часть моей работы, тесты какие-то, да, и вот в процессе возникают какие-то проблемы с тем же сцеплением, либо буксует, либо маховик начинает шелестеть хуже, чем было до этого. И вроде как работа сделана, а результат удовлетворительный по всем показаниям, кроме, вот, допустим, работы на холодную. Бывает такое, что в бак не добираешь, вот как в данном автомобиле. Если бы я не добрался, были бы какие-то вопросы по... Вот он даже стучит, когда заводишь, глушишь. Запуск. Не знаю, передаст ли камера, но я отчетливо слышал то, что маховик стучит, когда глушишь, когда заводишь. Иногда выжимаешь педаль сцепления, и тихо глохнет, тихо запускается. Кто-то рекомендует всегда при глушении выжимать педаль сцепления. Как бы 2 половины прижимаются друг к другу, он меньше люфтит, меньше разбивается. Ну вот как-то так. То есть такие вот у меня сейчас были мысли вслух на тему того, насколько ж исправные машины ко мне приезжают. Ты ему голову делаешь, клапана, насос, форсунки, электрику, проводку, цепи, там еще какие-то хвосты. Выезжаешь, а тут уже тебя встречает маховик, плохие тормоза. Здесь они тоже, кстати, не очень. Чтобы вы понимали, с чем приходится работать, вот... Сейчас я вам попробую сфокусировать. Вот такие вот тормозные диски.
И здесь, ребята, стоят новые колодки тормозные. То есть здесь просто он выкрашивается. Давайте второй посмотрим. Схожая история, не правда ли, да? Он где-то там диск заканчивается. Давайте передние. То есть по-хорошему нужна переборка тормозов. Но к себе ж машина приехала. Ладно, здесь владелец адекватный, сам все понимает, что много лет ничего не делал. И уже как бы пора всему этому умереть и на покой, всем этим запчастям. А есть же не совсем порядочные, не совсем адекватные, назовем их так, люди, которые рассказывают, что а у меня ж до себя было на ходу, а у меня ж таких проблем не было, а у меня ж и тормоза были хорошо, и ромашками в салоне пахло, и ручка открывалась, и пробега меньше было там, да, там и фара не так светила. Здесь, кстати, тоже лампочку поменял, походу, когда проверял освещение. Ну, то есть, работа достаточно специфическая у меня и непредсказуемая. Поэтому, если в вашей машине вы забираете с ремонта, что-то похожее происходит, ну, не надо клеймить там мастера. Иногда вот просто, ребята, так сходятся звезды. У меня иногда вот тормоза, вот как здесь, бывает, выезжаешь, там трубки тормозные потекут. Начинаешь оттормаживаться активно. Пока человек плавно ездит, все нормально. Начинаешь активно разгоняться, вот, пользоваться тормозами. Где-то что-то, суппорт заклинил, потек, задымел, турбина где-нибудь развалилась. Бывает и такое. Здесь она тоже, кстати, с приличным лифтом. А пока нагрузки нету, но худо-бедно доживает свой век, в конвульсиях продолжает работать. Но эти конвульсии могут сильнее проявиться. И вот звезды сойтись так, что какая-нибудь запчасть может умереть. Были у меня случаи, когда вот маслонасос обламывала болт. Сделали мы голову топливную, все завели, проехали, поменяли масло. Тут пропадает давление масла. Манометра подкидываем нету. Демонтируем поддон, а там вот отломала шляпка. Когда-то был обрыв ГРМа до нас, его повредило. Цепь поменялась, менялась через верх, без демонтажа плиты, без снятия поддона. Никто не видел, никто не знал его. Вот, и вот прямо здесь вот пришлось поменять вкладыши, маслонасос, вот и человек уехал. Хотя, казалось бы, да, до этого ездил он в другую страну и большие пробеги. Бывает там датчик коленвала может умереть. Бывает мусоринка к нему прилипнет, какая-нибудь металлическая пылинка, продукт износа бендикса, стартера. Корзины, вот корзина наша металлическая, там вот тоже есть накладка фрикционная на диске, когда вы трогаетесь, переключаетесь. И ну там эта металлическая пыль в колоколе летает, и бывает налипнет, и тоже вот был случай, когда человек приехал, мы проехали, все хорошо, сели отъезжать, все, ошибок нету, машина не заводится. Вынимаем датчик коленвала, там пылинка, убираем пылинку, все, заводится, уезжает. Вот, и весьма интересно. Так что в любой ситуации оставайтесь людьми, оставайтесь порядочными, не надо кому-то клеймо вешать хороший, плохой. Я сейчас говорю не только о себе, но и мне порой звонят с других сервисов, там поменяли ГБЦ, у нас тут вакуум, а турбина не дует, а ошибки. И ты задаешь вопрос, а не было ли их до начала ремонта, или вы там диагностику, или были? Может и были, может то, может все. То есть, ну, не всегда виноват последний, кто лазил там. Иногда бывает так, но в каждой ситуации надо отдельно разбираться и не делайте поспешных выводов. Всем спасибо за внимание, всем пока, берегите себя.